Класс. Ой, класс, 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 класс. Наша прелесть. И там видно. Класс. Здравствуйте. А сейчас я показываю печку после недели использования. Я думаю, что это тоже очень важно. Значит, смотрите, стекло переднее, вот это вот, мы чистим с помощью просто губки намоченной и макаем в пепел, который оттуда же добывается. А вот эти боковые мы пока еще не чистили. Вот за неделю использования вот они уже выглядят вот так вот. Здесь наверху готовится еда. Кстати, об этом у производителя не указано, потому что здесь нету этих лючков, но я, в общем-то, довольна этим фактом. Готовится только когда она, горячая, когда там горит. Когда она просто теплая, понятное дело, что ничего не готовится. Труба у нас стоит нержавейка, она уже цвет свой поменяла. Видите, стала такой бронзовой. Вот этой боковой дверцей реально мы ни разу не пользовались. Во-первых, мы заказывали с другой стороны. Видите, здесь расстояние маленькое у нас. А делали конкретно фундамент под печку, потому что, именно в таком расположении. Потому что планируется сзади поставить из красного кирпича грубу. Там есть выход. Вот этот заглушится. А с другой стороны печки там есть заднее отверстие для дымохода. И будет обычная груба и вперед. Но сейчас пока вот 2 этажа дачи, порядка, я не знаю, могу ошибиться в цифрах, порядка там 40 квадратных метров. Вот у нас порядка 27 градусов. Это легко. Печка классная. Это не сравнить. Слышите? Как горят дровишки. Вечерком мы сидим здесь, наслаждаемся. Сейчас утро, я готовлю завтрак. Кстати, ночью мы ничего не подбрасываем, то есть несколько поленьев, они тихонечко тлеют. Так, про плюсы я сказала, в общем, красиво, все супер. Доставка была у нас новой почтой. Что я не рассказала, вы спрашиваете, не стесняйтесь, я отвечу в комментариях. Доставка у нас была новой почтой, нам сломали болт на крепление ножки. Пришлось сразу же покупать новую. Но, слава богу, все остальное, это чугун, 150 килограмм. Все остальное, слава богу, дошло целым и невредимым, нигде ничего не лопнуло. Его поставили, новая почта приехала на деревянном таком трапике на палете. И видно, при транспортировке соскользнула вот эта ножка, и болт отломился. В общем, плохо было закреплено. Печка это польская, фирма Кавмет, на 10,5 киловатт, по 7-я, по-моему, модель. Значит, что хотела, извините за мое хочется рассказать все. Потому что мы, когда искали печку, то я не видела вообще реального никакого отзыва. Никто ничего не показывает, не рассказывает. Такое впечатление, что мы ее купили первые. Ну и богу. Поэтому хочу поделиться, чтобы вы тоже могли. У нас, кстати, многие, которые видели дачники, они себе тоже хотят тоже такую купить, потому что реально конкуренции, скажем так, этой печки нету. Мы были в эпицентре, мы смотрели разные другие производители, металлические, булерьяны и так далее. Везде что-то не устраивало. Здесь есть единственный минус. Это выгрузка пепла. Вот такая вот штучка прилагается. Я сейчас одену рукавичку. Мы одеваем сварочные рукавички или для того, чтобы открыть. Сейчас потихонечку. Там внизу, видите, поддончик. Ух, и жарко. И вот этой штукой его нужно вот так брать, поддончик,
на себя вытягивать и потом высыпать. Мы высыпаем в широкую миску, потому что иначе никуда оно не влазит. И тоже надо поддерживать чем-то, потому что оно ж не закрепленное, оно переворачивается. Маловатый поддончик. Но с другой стороны, смотрите, если бы этот поддон был большой, это был бы совсем другой вес у печи, то есть это было бы еще больше. И плюс были бы огромные габариты какие-то за счет этого вот поддона. Насыпается пепла немного, чистим мы печку один раз в день, хотя топим, ну, то есть не прекращая круглые сутки. Только не в таком режиме, как сейчас. Сейчас это утро, и нужно немножко протопить, чтобы весь день было тепло, и плюс приготовить еду. Потом уже днем уже так не будет, и вечером еще немножко тоже нужно будет заложить приблизительно так же. Вот и все, собственно говоря. Если вас что-то интересует, напоминаю, спрашивайте. Я не кусаюсь. Вы классная такая, правда же? Ну, скажите, хотите себе такую?